Откройте, пожалуйста, книгу Исход, 3 глава сегодня. Исход, 3 глава, с 1 по 6 стихи. После газеты сразу, ребята, раздарите хлебопреломление, потому что уже служение потянулось. Прославление вы должны смотреть. Вы всегда начинаете тянуть слишком много. Крадите у нас время. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы просим Тебя, Боже, служи нам сегодня Твоим Духом. Служи сам, Дух Святой. Благодарю Тебя за Твое Слово и за Твою истину, который выявится сегодня и который освободит Твой народ. Во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал. Какой у нас месяц сегодня? Месяц личной встречи. Церковь — это место личного встречи со Христом и хождения с Ним. В этом месяце мы будем говорить полностью все время о личной встрече со Христом. И в домашняя группа, в церкви, группа 12. Это должно стать место личной встречи со Христом и место хождения с Ним. Церковь — это не просто клуб, куда люди ходят по интересам. Церковь — это не просто там, куда люди приходят каждое воскресенье, чтобы служить и слушать проповеди. Церковь — это место рандеву с Богом. Это место, должно быть место личной встречи с Богом. И домашняя группа тоже должна стать местом личной встречи с Богом. Есть некоторые люди в нашей церкви, которые ходят только на пастора Сандей. Ходят только на пастора по Сандей проповеди. У вас сейчас будет очень много неприятностей. Почему? Потому что пастор Сандей точно будет отсутствовать 2 недели или 1 неделю или 2 недели в месяц. Но я вообще не буду здесь. Значит, вы не будете кушать. Поэтому придется вам найти обязательно группу. И каждая группа должна иметь лидер, поместный пастор, маленький пастор. А потом каждая группа должна иметь пастор, который старше ветки. И в старшей ветке есть пастор для вашей группы и ваш первый пастор. Или ваш основной пастор. А домашней группы, лидер домашней группы, это ваш непосредственный лидер, ваш пастор местный, который будет заботиться о вас. А старший пастор, это уже пастор Сандей, который по возможности уже, потому что моя забота сейчас и внимание должна охватить многих другим людям. Вы понимаете меня, да? Значит так, сегодня я буду проповедовать на теме «Путь к личной встрече с Господом». Путь личной встречи Господом. Что нам делать, чтобы иметь вот это рандеву с Богом? Что нам делать, чтобы иметь вот это личную встречу с Богом? И я хочу, чтобы вы читали со мной историю и потом поняли, как я могу пережить личную встречу с Богом. У меня вопрос ко всем в зале сегодня. У кого есть очень большое желание иметь личную встречу с Богом? Не искренне, чтобы было. Кто искренне действительно желает и жаждет большего Бога в своей жизни. Видите мою руку? Я первый поднимаю руку. Потому что я понимаю, что то, что я знаю сейчас, это еще ничего. Того Бога, который я знаю сейчас, это еще не все. Что Бог есть намного сильнее. Бог наш намного могущественнее. Наш Бог намного мощный. Наш Бог намного великолепнее. Наш Бог намного полно больше любви. Наш Бог намного есть больше Бог чудеса и знамений. Наш Бог намного больше может. Я уже его познал. Но в каком-то качестве. Но это еще не все, что есть Бог. Бог есть намного еще больше. И я жаждаю, чтобы познать его лично для себя еще больше. Я жаждаю больше его познать. Поэтому я беру постей. Поэтому я молюсь. Поэтому я пощусь. Поэтому я читаю Слово Божие. Поэтому я слушаю проповеди. Поэтому я читаю книги других авторов. Поэтому я слушаю других проповедников. Чтобы больше познать того воскресшего Христа, который держит весь мир в своей руке. Представьте себе, говорят, что Бог держит всю вселенную в одной руке.
Какой же он такой могучий тогда, если он всю вселенную держит в одной руке? Я хочу познать его и силу его воскресения, чтобы сообразиться им, чтобы быть похожим на него, чтобы я мог явить его славу, чтобы люди, видящие меня, могли сказать: да, этот человек знает Бога, чтобы где бы я не появился, чтобы его милость протекла через меня, чтобы его чудеса протекли через меня, чтобы я мог быть действительно образом Бога живого там, где я буду, и там, чем я буду заниматься. Я хочу познать его, чтобы быть таким революционером, как Павел, и чтобы быть тем, который меняет историю и творец истории, благодаря тому, что я познал его и силу его. Я хочу познать его, чтобы его силой прекратить и прикончить, принести в конец всякому беззаконию на Украине и другие страны мира. Я хочу познать его так, чтобы сделать его известным, чтобы другие боги и другие религии Божьи не обманули народов мира сего, но чтобы все народы мира могли познать его через меня. Я хочу познать его не для себя. Я хочу познать его не просто, чтобы мне было хорошо. Я хочу познать его, чтобы он был познан через меня. Я хочу познать его, чтобы я мог через него принести облегчение всем, которые страдают и болеют сегодня. Я хочу познать его, и стоит познать его, друзья, чтобы быть использованным им, и чтобы быть оружием в его руках, через которое он действительно приносит его действие и его волю в исполнение. Хочу познать его больше. Поэтому в этом месяце, церковь, я бросаю вам вызов, чтобы вы больше, чем какая-то другая нужда в вашей личной жизни, чтобы вы больше просили одно: Господи, я хочу познать Тебя. Господи, откройся мне. Так как пастор Сандей Тебя знает, я хочу познать Тебя так же. Я хочу больше пастора Сандей знать Тебя. Я хочу лично Тебя познать. Господи, откройся лично мне. Нет ничего вещего познания Бога. Апостол Павел говорил: я все имел, я имел все должности, я имел уважение в обществе, я имел деньги, я имел позиции, я имел образование. Но слушайте, когда я слышал об Иисусе Христе, когда Он появился мне, я считал все за ссор. Я посчитал все за ссор. Мое образование, мои должности, мои позиции, мои деньги, мои уважения, мои почеты в городе и в обществе. Это все ничего, потому что я познал, что есть тот, который держит весь мир в своих руках. Есть тот, который умер за меня. Есть тот, который полюбил меня и отдал свою жизнь. Есть тот, который пришел с неба, оставил красоту неба, чтобы прийти на землю, чтобы искупить землю себя. Есть тот, который есть образ Бога живого. Есть тот, который действительно искупил грехи весь мир, который омывает их своей кровью. Есть тот, который живой и действенный. Есть тот, которому подобного нету. Это живой Бог. И что Он сказал? Делайте мой диапазон Божий, чтобы... И что Он сказал, друзья? Он сказал, чтобы познать его, я посчитал все за ссор. Все я посчитал за ссор, за ничего. Я оставил свое образование, я оставил свою славу, я оставил свою честь, я оставил все достижения человеческие. Я больше всех могу хвалиться. Но он говорит, я больше этого не ищу. Я теперь посвящаю себя к тому, чтобы познать его и силу его воскресения. Посвятил себе тому, чтобы познать его, и силу его воскресения, чтобы познать его. Чтобы познать его, чтобы я мог дойти до такого момента в жизни, когда я смогу сказать, я реагирую на все события точно как он. Когда я смогу сказать, мои взгляды на жизнь точно такой, как у него. Когда я смогу сказать, я люблю людей, как Бог любит людей. Я милосердный к людям, как Он милосердный. Когда я смогу сказать, его характер живет во мне, я похож на него, чтобы мне уже не пришлось проповедовать людям, прежде чем люди увидят Бога. Но чтобы люди сразу видели меня и сказали, да, я вижу Бога. Я вижу Бога, я знаю, какой Бог.
Благодаря тому, что я с этим человеком встретился. Братья и сестры, пусть это станет твоей страстью, твоим страстным желанием познать его и силу его воскресения. Ничего сильнее нет. И если вы уважаете меня, ребята, если я имею от какой-нибудь авторитет или уважение для вас, то хочу, чтобы вы знали, что все, кто я есть, и этот авторитет и уважение, которое вы видите, это только благодаря тому, что больше всего в моей жизни, больше на свете, хочу его достичь. Поэтому вы меня любите, поэтому вы меня уважаете, поэтому я есть, кто я есть, потому что я искал его. И мое желание, чтобы вы стали богоискателем больше, чем я. Чтобы вы старались к нему идти, к нему прикоснуться, к нему через проявлять его жизнь, его характер больше, чем я его познал. Чтобы Бог понял вас тоже, как он меня понял и поднимает. Чтобы через вас Бог творит чудеса в политике, чудеса в экономике, чудеса в общественной жизни, в образовании. Какое бы ни было ваше призвание, чтобы могущество Бога проявилось. Братья и сестры, ничего больше не стоит того. Ничего больше не стоит того в этой жизни. Все в этой жизни пройдет, и все сгорит однажды. Но все, что не пройдет, это то богатство, которое мы накопим с вами на небе. То, что мы достигнем через того, что мы его познали. Если у нас есть деньги, на небе будет иметь значение только те деньги, которые были потрачены на его царство. Если у нас есть престиж или слава или энергии, какие-то силы сегодня, на небе Бог будет считать только те энергии, которые мы потратили на него. Все остальное, они идут как ерунду. И если кто познает Бога сегодня, вы получите почет не только здесь на земле, но вы получите почет еще там на небе, друзья. Братья и сестры, нет ничего больше, что стоит. Делай что угодно. Возьми время иногда, чтобы уединиться с Богом. Чтобы идти на место, хотя бы раз в месяц, практикуйте это. Если у вас будет хотя бы один день возможности, просто закройтесь. Или уйдите куда-нибудь в лес, или на дачу, или в квартиру. Закройтесь просто на целый день. И молись по 10 часов, по 12 часов. Знаешь, что это, ты потом увидишь, что это тебе даст. И если тебе получится на 3 дня, на 4 дня, на 5 дней, на 7 дней, сделай это. Нет, это потом даст тебе столько. Если ты это сделаешь в течение года, все твои окружающие потом начнут сказать, кто он такой. Все изменилось возле него. И через него мы получаем такую благодать. Если вы в течение года будете искать Бога вот так, если даже у вас нет такой возможности уединиться, если даже только каждый день у себя вы находите время, чтобы хотя бы по 2 часа проводить с Богом каждый день и с Его Словом, через год ваши глаза будут сиять, Его слава придет на вас, Его сияние будет видно через вас, только благодаря тому, что вы нашли Бога. Когда Моисей нашел Бога на горе, и он пускался к народу, было написано, что люди не могли смотреть на него в глаза, потому что его глаза были покрыты славой Божией, что они даже не могли смотреть. О, разве ты не жаждешь это? Разве ты не жаждешь познать и накрыться Божьей славой настолько, что люди меняются, которые с тобой прикасаются? Разве ты не жаждешь того, что ты прикасаешься к Богу настолько, что все, за кого ты молишься, исцеляются? Разве ты не жаждешь Бога таким образом, что ты очень наполнишься Богом настолько, что ты больше не есть тот, за который других молятся, но ты есть тот, который несет ответ и решение для других. Через тебя Бог начинает принести избавление другим людям. Это не тяжело, друзья. Это так легко. Это просто зависит от нашего с вами решения. Если мы примем решение, что мы будем искать Бога, да, ты можешь падать, ты можешь ошибаться, ты можешь много раз промахнуться, но если ты будешь вставать и идти дальше, и Бог увидит твое желание и твое сердце, что ты желаешь его найти больше всего на свете, о, придет к тебе. И если ты не будешь сдаваться, если ты
просто ищешь его в один день, а 2 дня спишь. А если ты действительно проявляешь усердие к нему больше и больше, больше тебя больше, больше, больше тебя больше, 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 откроется мне. Если он видит твое сердце, что ты такой, он поднимет тебя изнизу и сделает тебя главою. Он тебя из долину поставит твои ноги на горы. Он явит такую славу, от которого весь мир потом будет питаться от тебя. Очень часто мир, суета и повседневные проблемы не даст нам это делать. Дьявол знает, что самое главное это найти Бога. И он тебя будет грузить всякими заботами, всякими проблемами. Но, друзья, поймите меня, примите решение. Прими решение. Это от решения зависит. Что я не буду обращать, суета не будет диктовать мне жизнь. Но проблемы, которые окружают меня, не будут диктовать мне ход моей жизни. Моя жизнь, это я буду хозяином моей жизни. И я буду эту жизнь отдавать Господу. Ни суете, ни проблемы. Если у кого-то должна быть уважительная причина, чтобы не было времени для него служить Богу и искать Бога, так, это у меня должна быть такая причина. У меня должны быть такие причины. Потому что у меня миллион денег, которые вы даже, не дай Бог, чтобы вы даже знали половину из них. Но несмотря на это все, я забываю обо всем. Я все дела откладываю. У проблемы у людей я откладываю, чтобы искать его. Какие-то встречи я откладываю, чтобы искать его. Все откладываю, потому что он на первом месте. Если он не придет, я беспомощный. Если он не поможет, я пропал. Я это знаю. Либо пан, либо пропал. А если ты найдешь Бога, ты пан. Но если ты не найдешь Бога, будешь искать все проблемы, будешь своими силами все делать, ты пропал. Исход 3 глава, с 1 по 6 стихи. Исход 3 глава, с 1 по 6 стихи. Моисей пас овец у Иофора, тестя своего, священника Мадиамского. Однажды провел он стадо далеко в пустыню и пришел в горе Божие Хариву. И явился ему ангел Господень, пламени огня из среди тернового куста. И увидел он, что терновый куст горит огнем, но куст не сгорает. Моисей сказал: пойду и посмотрю на сие великое явление, от чего куст не сгорает. Господь увидел, что он идет смотреть, и возвал к нему Бог из среди куста. И сказал: Моисей, Моисей. Он сказал: вот я. И сказал Бог: не подходи сюда, сними обувь твою с ног твоих, ибо место, на котором ты стоишь, есть земля святая. И сказал: я Бог отца твоего, Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Иакова. Моисей закрыл лицо свое, потому что боялся воззреть на Бога. Каждый раз, когда Бог явился человеку, любому, в Новом Завете, в Ветхом Завете, первая реакция написана: они боялись, весьма боялись. Бог не может являться тебе, чтобы ты не испугнулся. Потому что Бог великий слишком. И я хочу доверить Богу, что Бог придет. Каждому из нас лично. Бог придет к нам как церковь. И мы видим здесь, то, что здесь произошло, друзья, это называется божественная встреча. Это называется действительно рандеву с Богом. Это встреча с живым Богом. Представьте себя на месте Моисея, что вы работаете, вы делаете свое дело, он паса весь, написано, да? И вдруг, ни с того, ни с сего, дошел до места, которое называется Божьей горы. Бог явился там ему. Не потому что это название этой горы, Божьей горы, нет, а потому что это стало называться так, потому что на этом месте Бог с ним встретился. Ангел Господень, написано, сам Бог, вернее, явился еще и в каком стиле. Очень страшный и интересный. И явился ему ангел Господень, 2 стих, пламени огня из среди тернового куста. Он увидел, что терновый куст горит огнем,
но куст не сгорает. Представьте себе такое, что вы у себя дома на квартире или на работе, и вдруг огонь. Вы начнете испугаться и думать, что что-то сгорает. А тут не сгорает. И вместо того, чтобы сгореть, все, голос идет. Что Моисей, Моисей, и человека не видно. Только огонь горит. И твой голос, твоего имя зовут. Твое имя зовут. Как бы не было страшно. Всем стало бы страшно. Это знамение серьезное. И очень часто мы говорим об этом, и об этом проповедуем. Мы проповедуем здесь об этом знамении удивительном, которое Бог проявил. Мы проповедуем часто о том, что огонь горел и куст не сгорел. Мы проповедовали о том, что Моисей встретился с Богом. Но сегодня я хотел о другом говорить. Каким же путем я смогу вот так встретиться с Богом? Вот в чем вопрос. Что я могу делать, что я смогу иметь Бога так же великого в своей жизни, как Моисей? Как я смогу с ним встретиться так же? Поэтому, на какую тему я проповедую сегодня, скажите мне? Путь, название проповеди. Путь к личной встрече с Богом. Слушайте меня внимательно. Здесь, в этом месте Писания, я видел что-то интересное. Конечно, здесь очень удивительно и потрясающе, что Бог пришел. Девушки, удивительно, что Бог пришел. Это классно. И это то, что мы все хотим. Но это конечный итог. Удивительно здесь и потрясающе, каким образом Бог пришел. Какое потрясающее знамение. Огонь горел. Это действительно удивительно и потрясающе. Но это меня не трогает. То, что меня трогает, что же сделал Моисей, что ему удостоило эту честь. Что же сделал Моисей, в чем я могу учиться у него, в чем где-нибудь, что-нибудь, чем-то могу его подражать. Потому что я знаю, что все, что написано в Библии, это все написано ради нас. Чтобы не просто знали историю, чтобы мы могли проникнуть в эту историю и могли понять принципы Бога. Бог действует только по принципам. И здесь есть один принцип и тайна, который кроется. Который, если я это пойму, я смогу тогда встретиться с Богом. И об этом я хочу вам сказать сегодня. Что же Моисей сделал? Что же было у Моисея? Что именно ему Бог явился? Как я могу понять этот принцип? Как я могу увидеть эту тайну, которая меня тут поведет и заставит также послушаться Богу и также иметь личную встречу с Богом? Что я вижу здесь? Давайте посмотрим. Самый большой урок с этого места Писания. С 1 стиха опять читаем. Моисей пас овец и у Иофора, тестя своего священника Мадиамского. Однажды провел он стадо далеко в пустыню и пришел к горе Божьей Хариву. Представьте себе, что здесь происходит. Я вижу здесь очень серьезные вещи. Моисей пас овец. Ничего там странного нет, или особенного нет. Потому что многие пасли овец. Почему Бог не являлся другим, а ему явился? Во-первых, обратите внимание, что он пас не свои овцы. Он пас овцы кого? Тестя своего. А вы это знаете, у кого есть тест и тещи, у кого есть крови. Вы знаете, что самый тяжелый, на кого работает, это на кого? На родственника, на тестя, на свекрови. Это самое тяжело, на кого можно угодить. И потому что ты их зятя, они на тебя обязательно постоянно наезжают. Зубы будут держать обязательно. Кто-нибудь испытал, о чем я говорю? Тяжело. Это большое место смирения. Это большое место крушения своего я. Это большое место самообрезания, можно сказать. Но кроме этого обрезания он прошел. Раз он пошел, пас это овец, значит он уже обрезание тут прошел.
Но не из-за этого Бог пришел, потому что не только Он, наверное, работал на другого хозяина. Были рабы, которые работали на другого хозяина. Но у Моисея было что-то особенное, друзья. Почему он встретился с Богом? И Бог мне это открыл. И это правда. Я просто знаю, что в этом тайна это состоится. И не только в этом случае, но у Моисея такой характер есть. У Моисея было какое-то качество, которое у всех нас должно быть сегодня. Какое же это качество? Посмотрите, написано, вторая часть этого стиха, первый. Однажды провел он стадо далеко пустыню и пришел к горе Божьей Хариву. Он так далеко провел стадо, он так далеко пошел в пустыню, что он нарвался на Бога. Он, заметьте себе слово «далеко». Он провел овец однажды. Он делал это не раньше. Раньше тоже проводил овец. Раньше тоже кормил овец. Но тут он однажды решил максимум своей силы отдать. Максимум свою энергию отдать. Максимум, что можно брать. Максимум, что можно пройти. Чтобы накормить чужого овца, чужого стада. И он прошел настолько далеко, никто и никому не известно, что там пустыня, там в глубине пустыни есть место встречи с Богом. И никто никогда не дошел до этого места. Никто так никогда далеко, даже свои овец и свои стада собственные, никто никогда так далеко не пас. Но тут Моисей, чужое стадо, так отдавался, так жертвовал собой, так далеко пошел, не в среди, не в лес пошел, а там, где нету воды, пустыню далеко пошел, там, где жара, пустыня, ужасная жара. Каждый может вернуться побыстрее домой. Каждый может бежать домой. Каждый может... Как можно, как мы говорим, халяву, или как мы говорим? На халяву делать работу. Или как мы, на халяву, да, я правильно говорю? На шару, на халяву, да. На шару, на халяву делать работу. Мы так привыкли делать. Все мы привыкли на шару. Все мы привыкли на халяву делать работу. Все мы привыкли даже к собственным делам так относиться. Как эти музыканты делают работу, как это делают? Они на халтура, молодец. Халтуру, мы привыкли все к халтуре. Все привыкли так. Мы привыкли на поверхностно делать работу. Только по халатным. Лишь бы, они же не голодны, они же уже покушали. Мы не привыкли глубоко трудиться. Особенно когда это чужой. Зачем мне что? Больше всех надо, что ли? Но с чего мне вдруг? Мне что, больше что, платят или что ли? Тем более, тест, он ничего не платит. Как это еще, я буду еще 2 раза себе замат, как мы говорим, изматывать себя, тем более, что мне ничего никто не платит. Зачем себе изматывать, когда ничего не платит? Это наша логика. И это беда наша. Но я обнаружил с Богом, и я тоже проанализировал свою жизнь. Вот я был во все собрания, где великие проповедники. Но когда я выхожу и проповедую, все они начинают говорить: Боже мой, какая-то у тебя глубина, какая-то у тебя рука Божья на тебя. И я начинаю размышлять, почему так? После того, как Бог мне это показал, я понял, что, честно говоря, это не себя хвалю. Но я человек такого типа, как Моисей. Если что-то делаю, я делаю всем сердцем. Если я даже приветствую кого-то, я это делаю от души. Я даже улыбаюсь кому-то, я это делаю всем сердцем. Я тем более Бога ищу Бога, значит я ищу его капитана. Молюсь, значит я молюсь до я максималист вообще. Я человек, который
Но и Моисей такой человек. Он делает от всего сердца. А ты не для себя. Это самое тяжело. Я для себя еще не знаю, как я буду, если не для себя. Но я уже работал не для себя раньше. И я тоже так. Я не могу иначе. Друзья, Бог, люди, которые будут иметь личные встречи с Богом, путь личной встречи с Богом, это путь сердца. Это путь самоотдачи. Это когда человек может всем силой, всей крепостью, всем сердцем служить тому делу, который Господь ему поручает. Всем сердцем, всей душой, когда ты можешь всей душой, всем сердцем отдаваться делу. Именно тем, которые могут идти далеко, пройти далеко пустыню. А тяжелая обстановка, тяжелые ситуации, тяжелые обстоятельства. Но далеко пройти, не жалея себя. Люди, которые могут пройти далеко с Богом. Люди, которые могут далеко пустыню с Богом пройти. Вот они как раз могут иметь встречу личную с Богом. Это значит люди, которые могут личной молитвой продержаться. Кто из вас знает, что это нелегко стоять в молитве 6 часов? Это нелегко в молитве стоять 10 часов. Но однажды я принял для себя решение. Если умру. Если я буду спать там, я проснусь. Я даже дошел до такого, что когда я себе очень хотел это самое, я ведро взял. Я на это самое холодильника ледом загрузил и ногу туда, чтобы не уснуть. Я стоял и хожу вот так. Я говорю, я буду лучше падать, но буду вот одеть. Я вот так, до такого уже дошел. Я даже уже падал, стоял вот так и падал даже, потому что я уснул, потому что тело не видел. Потому что я хотел на самом деле найти Бога. Я понял, люди, которые действительно могут отдаваться полностью, Бог таких людей уважает. Бог таких людей уважает. Таких людей трогает сердце Бога. И такой человек был Петр. Везде, где Петр был с учениками, он первый всегда говорил, всегда выскочка, можно было его назвать. Он всегда выскакивается первый. Он всегда все хочет делать, поэтому он стал первым из учеников. Когда Павел пришел, он был по ревности еще больше Петра, поэтому он стал первым. Всякий раз, когда Бог находит людей ревности, всякий раз, когда Бог находит людей, которые могут всем сердцем служить, Бог делает их королем. Кто-нибудь слушает меня или нет? Моисей, я думал, Боже, почему ты с ним встретился? Я говорю, как он дошел до этого места? Горы, Хариву. Как он знал, что ты там есть? А он не знал ничего. Он просто от сердца служил. Обычно счастье человека кроется там, где он не ожидает. Обычно величие человека, его величие кроется там, где он не ожидает. И мы часто любим служить усердно там, где мы знаем, что что-то ждет нас. А как раз мы находим величие и возвышение там, где мы не ждали. Поэтому лучше всегда все делать всем сердцем. За чужое, за других людей, благодаря тебя, не благодаря тебя. Именно Бог за это и смотрит. Многие из нас, мы живем хорошо, и мы ведем себя хорошо, когда человек кто-то есть, прелюдия. Но Бог говорит, я на это не смотрю. Служение рук человека, глаз человеческого. Я смотрю на тайное. И Господь, Отец ваш, видящий тайное. Бог, принцип возвышения Бога, это всегда то, что ты делаешь тайно. Он уже смотрит, не как ты молишься усердно на ночной молитве. Бог уже смотрит, как ты тайно молишься у себя, когда никто не видит. Когда жена не видит, когда семья не видит, когда церковь не видит, когда пастор не видит, когда лидеры не видят. Какая у тебя молитвенная жизнь? На основании этого он тебя поднимет. Хоть ты будешь больше всех молиться публично, но если у тебя молитва тайная, будет слабее всех, ты будешь последнее всех. Но если твоя молитва тайная будет больше все, ты будешь выше все. Бог сделает так, что Он с тобой встретится. И Он тебя возвысит. И Он тебя положит там, где ты заслуживаешь. Братья и сестры, место личное или путь личной встречи с Богом, это путь сердца. Не случайно Бог сам сказал. Первая и единственная заповедь.
Послубите Господа Бога вашего всем сердцем, всей силой, с душою и всей крепостью. Все, Бог ищет людей, которые могут все отдать. Ревностью, за чужое, за свое, за третьего человека, которые могут всем сердцем. Бог максималист. Бог любит людей, которые могут максимально славить, максимально проставлять, максимально молиться, всей силой, всей душою, всем сердцем. Бог именно таких, с какими людьми встречается. И я потом прошел и проанализировал другие помазанников. Елисей, почему он получил двойное помазание? Потому что даже Илья ему говорит, иди обратно. Ты не нужен, иди отдохнуть. И он не отказался. Даже ему говорят, иди отдохни. Иди, не надо идти. А он отказался отдохнуть. Он не смотрел на себя. Он не взирал на себя. Он пошел все равно. Он говорит, нет, я все равно пойду за тобой. Ты мой господин. Я все равно буду тебе служить. Он говорит, ты мне не нужен. Но все равно я знаю, что я тебе нужен. Потому что он понимает психологию начальника. Что очень часто начальник не хочет беспокоить. Или, лидер, оружие, не хочет беспокоить других. Он думает, не хочет беспокоить. Он думает, ничего не надо делать. Сам. Но этот человек говорит, он знает, что нет. Я должен пойти за ним. Именно потому, что он пошел за ним. Когда он пошел за ним до конца уже. Хотя другие люди были, другие обстоятельства говорили, что не пойди за ним, ты что, не увидишь, что его не будет. Он исчезнет. Он уже тебя не нужен, он тебя уже использовал. Он тебе ничего хорошего уже не принесет. Другие сыновья пророки другие сказали ему, что ты ходишь за ним? А он упорствовался. И все, пошел и служил все. Даже если он ничего не получит, он не знал, что он что-то получит отсюда. И когда Елисей, Илии видят, что он не сдается, и он отдает себе жертву себе так, тогда Илия сказал ему, что ты хочешь? Тогда тот говорит, я ищу, Господь, двойное помазание твое. Ты не можешь получить двойное помазание без такого сердца. Ты должен иметь такое сердце. Человек, который может получить двойное помазание, это человек, который может работать двойной личной нагрузку. Но как мы говорим, второй срок, или работу, это как мы говорим. Когда человек вторую смену, да. Это человек, который может делать вторую смену. За свой счет, бесплатно идти на вторую смену. Перевыполнить план. Нагрузку. Это также в миру. Тот же самый план, тот же самый работает в миру. Но как мы делаем? Мы думаем, никого же нету. Никто не видит. Ну я покрою, сделаю вид, накрашу. Это дело все, наведу, сделаю вид. А внутри пускай будет беспорядка. А я побежал. Но Бог все это видит. Когда он пошел далеко в пустыне, он настолько далеко пошел, что он дошел до горы. Место глубокого поклонения, место глубокого хождения с Богом. Когда мы идем далеко от самой Адаши, там где-то есть гора, которая тебя ждет. Гора возвышения, гора возвеличивания, гора просветания, гора здоровья, гора помазания, гора двойного помазания. Гора тебя ждет, где это будет. Гора Божья тебя ждет. Гора встречи с Богом. Нету места такой, как Харива раньше. Не было. Это нету какой горы. Он просто шел. Эта гора, это в переносном смысле. Он дошел до места горы, это в Боге, в сердце Бога. Он дошел до места в Боге. Он дошел до места горы в сердце Бога. Именно после этой встречи, это место было названо Харивой. Горой Харивой. Он поставил это. Что если кто-нибудь может так далеко идти, есть место горы в сердце Бога, где мы сможем быть коронованным Богом. Коронованным, награжденным за то, что даже в чужое оказался верным. Иисус это подтверждает. Евангелие от Луки 16:12.
Но мы не будем открывать это все, потому что вы можете написать. Евангелие от Луки 16:12. Иисус говорит, если кто не будет верным в малом, тот не может быть доверен на Божье. Если кто не будет верным в чужом, тот не может доверен на свое. Если кто не будет верным в неверном богатстве. 3 вещи Иисус назвал. Напишите это себе. Первый. Он говорит, если кто не будет верным малом, научитесь быть верным малом. Вам не платят. Тебе платят вообще мизер. Тебе вообще ничего не платят за это дело. Но ты идешь и это делаешь от всего сердца. Ты идешь, как будто тебя платят самое лучшее. Ты идешь и отдаешь всего самого себя. О, слава тебе, Боже. Это то, что Иван делал. Кто помнит Ивана? Африканца, как я здесь, одел. Красивый такой, всегда в костюме ходил. Да, вы помните его? Он же здесь больше всего. Ему никто не платил за это. Ему это не надо было. Он организовал группу порядка, бегает туда. Конечно, тоже любит командовать, но ничего. Но по крайней мере служил. И верность. И теперь Бог его поставил пастором в другом городе. Это принцип всегда работает. Если это малое, это ничего, ты убираешь пол или ты убираешь где-то, вроде бы тебе не замешал. Если ты вдруг сдашься и устанешь и скажешь, ах, кому надо. Может быть, это как раз один шаг только до твоего увеличения, и ты сдался. Все, пропал. Не пан, а пропал. Иисус говорит, кто верен малом. Это первый. Второй пункт. Чем вы должны за собой следить постоянно. Он говорит, кто верен в чем? Не, малом это одно. В чужом. Второй. В чужом. Допустим, когда мы сейчас за МВ это говорили, потому что мы хотели за церковь, для церкви это делать, чтобы заработать деньги для церкви, для строительства. Но после не хотела, но она будет руководить это, но она не хотела это делать. Но мы сказали в Господь, приведи людей, которые, потому что это возможность. И, вы знаете, сами люди подошли к нам и говорили, пастор, мы даже не хотели для себя работать. Мы хотим для церкви. Мы даже им не сказали это. Мы хотим, чтобы церковь строилась. Поэтому мы будем работать второе, мы будем это брать как дополнительное. И мы будем деньги там зарабатывать, чтобы эти деньги потом пошли на строительство, чтобы на счет церкви. Вы представляете себе? Чужом. Вы думаете, вроде бы чужой. Зачем мне быть верным чужом? Мне же это ничего не достанет. Мне же ничего не от этого. Это то, что Моисей делал. Чужом, абсолютно чужом. Ему же ничего от этого, ничего. Но живой Бог есть на небе, который проверяет специально, насколько мы с вами можем быть верным чужом. Не присваивать чужое себе. О, как это много в наши дни. Тебе дали домашнюю группу, ты украл и сказал, ты начинаешь свою церковь. Тебе дали какое-то, служение какой-то церкви, ты украл, ты говоришь, ты теперь пастор, ты уже сам самостоятельно. Украл. Не присвоить чужое себе. Надо делать. А надо быть верным. И даже если соберут потом, это чужое у тебя, пусть соберут, пусть у тебя не останется ни с чем, но пусть у тебя останется совесть и репутация у Бога самого. Но мы часто эго портит нам жизнь. Эго разрушает нас. А говорит, это же я работал. Это же я. Но ты же знаешь, что это чужое. Это же я то делал. Это же я. Это же я. Я. Это то, что и гибнет. Погубает нас, губит нас. Братья и сестры, будьте верны. Пусть Бог тебя найдет. Не я должен тебя найти верным чужом. Не пастор должен тебя найти верным чужом. Пусть сам Бог тебя найдет так. И не просто надо быть верным. Заметьте себе, недостаточно быть верным малом. Недостаточно быть верным чужом. Вы знаете, кем нужно быть? И Моисей был верным. Он же пас эта вещь. Малом, чужом, он пас. Но это недостаточно, чтобы иметь встречу с Богом. Чтобы иметь встречу с Богом, надо быть верным самому собой. Но идти дальше один шаг. Идти далеко пустыны. Далеко верности.
так служить далеко, куда никто не идет. Все остальные говорят, он дурак, он ничего не понимает, его пользуется, его используют, его это самое. А он далеко продолжает. Не просто чуть-чуть дольше, чем другие. Не просто чуть-чуть больше усердия. А далеко больше усердия, чем другие. Далеко больше верности, чем другие. Не 6 часов работает, убегает и прогуливает 2 часа. Не 8 часов, а 18 часов работает. Далеко. И человек не может это не заметить. Бог не мог это не заметить. Не мог пройти мимо это. Тем более человек не пройдет мимо. Если ты будешь далеко верным, далеко идти в твоей верности малом, далеко идти в твоей верности чужом. О, мы с вами не можем остаться внизу, никогда. Мы с вами не можем остаться награжденными, никогда. Мы с вами не можем остаться востребованным в миру и в Боге. Везде ты будешь первым, если ты будешь таким человеком. И третий, в чем Бог говорит. Иисус говорит, это Луки 16:12. Верно в малом, верно в чужом, и верно быть верным в неверном богатстве. Неверное богатство, то есть богатство мира сего, материальные вещи. Быть верным там. Вы знаете, одна сестра, только буквально вчера я слышал эту историю. У нее был дом, у нее есть частный дом свой. И ей предлагают потрясающие суммы. Она говорила, а этот дом стоит, может быть, около $1 миллиона. Это муж построил, муж умер. И у нее это осталось, это единственный ее источник. И она должна была это использовать, чтобы сдать, может быть, или продать. И деньги это использовать чтобы образование дать детям своим. А вы знаете, что она сделала? Она говорила, я почувствовал, что Бог мне сказал, это дом дать для молитвы. Дом, который около $1 миллиона стоит. На молитву. Ну, ничего себе. Каждый месяц, ей предлагали каждый месяц такую сумму, что она говорит, даже я боюсь сказать это, чтобы вы говорите, какую сумму предлагают каждый месяц. И она говорит, нет, я буду отдать только на молитву. Бесплатно церковь. И она это делала. И вы знаете, а потом однажды одной женщине, которую пригласили на эту молитву, видела сон. Она говорит, я никогда не вижу сон. Она говорит, как будто я видела здание такое, которое я в селе всегда знала это здание. Что какое-то обыкновенное здание, красный кирпич и так далее, как будто здание церкви. Но потом она как бы вышла и вернулась, и увидела это здание опять, что это такое стало, как золото это здание, как жемчужина стала, как такая красота, такое творение, такой дворец, такой, что неужели можно с этого делать что такое дорогоценное? Потому что в глазах человека деньги были бы дорогоценные. Бог хотел знать, насколько она может быть верным в этом малом, неверном богатстве. Для Бога вещи, богатство мира сего, это ерундовые богатства. Сможешь ли быть верным там? Когда у тебя есть возможность нажиться, сможешь ли ты устоять то, что Бог тебе сказал делать? И в этом многие из нас не выдерживают. Мы не можем быть верным, когда речь идет о мирских вещах. Мы начинаем драться за них, мы начинаем выбирать мирские вещи, деньги, вместо того той красоты, той величины, той величественности, которую Бог даст. Братья и сестры, каждый из нас пройдет экзамен в эти все 3 уровня. Бог даст тебе возможность нажиться. Бог даст тебе возможность выбрать. Либо это самое, мирские или духовные ценности. Бог тебе даст возможность оказаться верным или неверным. Бог тебе даст возможность. Он ничего не скажет. Ты выберешь то, что тебе надо. Он ничего не скажет. Но ты уже пропусти свой шанс. Стать великим в этом перед Богом. Моисей имел это качество. Вы помните, когда он приехал в эту страну первый раз, он видел молодых девушек, да? Вы помните, которые кормили
pa ili avez. Svoiva sa nanik on patom na no ini jeni usa patom. Moise email segda pastayane email on eta cultura eta caixa da below niveau. Chobiti pamogat ni za svoive gode. Isho onzela druze on pashol videle tete ushki strada drugi na pesa na pastuki bilitam katore prita talkale tete ushki katuda. Tolkale pritesnili. A Moise, prosta prishol, yamune bela nik de jit, nik de kushat, yamune bela wafchik, uslove. On bil kak bomj na tot vreme. I on ni gavaril, umi have svoj problem ku atajt, umi aneshvo kushat. On da je ni pashol k nim prosit pomoći. On pashol, zela rukavak, para curti rukavak, i pashol работать. И он сказал, девушки, сидите, успокойтесь. И сам пошел, накормил их все овец. Напоил их овец. И отправил их домой. А потом, в конце концов, он не просил, ребята, возьмите меня с собой домой, мне негде жить. Он даже это не намекал. О, если бы это был мы с вами, мы бы намекали еще как. Напросились даже. Это только когда эти пришли домой, тогда их отец говорит, а кто вам помог? Вы быстро вернулись сегодня. Они рассказали, тогда Бог сам уже положил на сердце, что идите позовите его. Как вы служите Богу? Домашние группы ваши, далеко ли вы идете, чтобы угодить людям? Чтобы угодить Богу, чтобы служить людям? Идете ли вы далеко в пустыне, чтобы служить людям, которые Господь вам дает? Домашняя группа, в других обстановках, церкви, служение. Далеко ли вы идете в пустыню? Только когда вы идете вот так далеко, Бог где-то ждет вас там. Бог где-то тебя ждет там. Служи, даже не думая от кого-то что-то получить. Служи, просто отдай твой максимум. Больше даже то, чем ты можешь, чем даже твой максимум. Просто отдай, как для Бога. Это то, что я говорил. Я делал всегда. Я слышал, что кто-то говорит, он молится 2 часа в день. Я говорю, я буду молиться 4 часа. Делаю уединение 3 дня. Я буду делать уединение 6 дней, 7 дней. Молиться по 6 часов в день. Я буду молиться 10 часов в день. Максимум. Я максималист. Это такое. Это интервью однажды я там делал, да? У меня были такие уже нагрузки были и так далее. Не это вот первый, который видел, который открыл все это. Но я лег спать, может быть, 2 часа ночью, 3:30 уже проснулся, чтобы молиться 2-3 часа. Готовился. Я не говорю, да я уже устал. Потому что тело это станет прах завтра, рано или поздно. Тело это станет прах. Это все станет. Даже если не станет прахом, буду 70 лет или 80 лет, уже буду. Все равно, это не вечная вещь. Это не за это надо сражаться. Надо за другое сражаться, что внутри. И Бог знает, как потом поднимать и возвеличивать. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Поэтому Иисус Навин тоже стал, кем он стал. Он служил Моисею. Наливал ему воду и так далее. И когда Моисей уже отправлял все другие слуг домой, служители его, вы знаете, что он делал? Иисус Навин ждал. 40 дней Моисей там был на горе. Он не знал, какой день он вернется. Другие уже пошли домой. Но верность заставила Иисуса Навина ждать. Вы знаете, когда нужно было замену найти для Иисуса Моисея, ни Халева, ни других выбрал, но вот этот, который всегда ждал. У Халева была больше веры. Халев имел веру, он был муж веры. Когда они вернулись с этой земли, он говорит, да, это наша земля, мы возьмем. А в это время Иисус Навин только молчал. Но он имел что-то другое, что того не имел. Он мог идти далеко. После за расписанием. Далеко. Он уже там стоит 40 дней внутри. Мы не знаем, вернулся, не вернулся, а он ждет до упора. Никто ему не платит или благодарит за этого. Ничего. Поэтому Бог его выбрал. Алло. Если у тебя будет встреча с Богом личной или нет, будет зависеть от этой проповеди сегодня.
Я спешил, вы заметили, я спешил, я мог вам вложить это намного больше. Но одно слово хватит для мудрого. Давайте преклоним голову. Скажите Богу, вы хотите быть максималистом для Него. Не только для Него, и на работе, и в чужом, и в миру, и в церкви. Вы хотите делать все, как для Господа. Скажите Ему. Я хочу делать все, как для Тебя, Господь. Как для Господа. Как для Господа. Однажды провел он стадо далеко в пустыне. Он не должен это делать. Он не обязан это делать. Это не входит в его расписание. Но он пошел, как от сердца, как для Господа. Далеко в пустыне. Как ты служишь людям в домашней группе твоей? Как ты служишь в церкви? Прославление, молитве, служение, в личной жизни. Давайте начнем идти максимально для Бога. Максимально для Него. Он создал нас для себя. Мы для Него созданы. Мы им сотворены для Него только. Для Его славы. Давайте будем жить так, как будто мы принадлежим Ему действительно всем во всем. Чтобы Он нашел нас верным малым. Даже если это пока малое. Это не говорит, не жди, пока будет большой, прежде чем ты станешь ответственным и верным. Будь верным уже в малом сейчас. Не жди, когда ты получишь свое, тогда ты будешь верным. Будь верным сейчас уже в чужом. И не жди, когда у тебя получится Божье дела, тогда Божье дела будешь верным. Будь верным сейчас уже в чужом дела, в чужих дела. Не верны в мирских делах. Не верном богатстве. Это прообраз мира. Бог требует от нас верность даже в мирских вещах. Даже в мирских делах. Неверном богатстве. Даже если там неверное богатство. Даже если там неверный бизнес. Даже если там неверные обстоятельства. Будь верен со своей стороны. Сделай твой максимум там. Бог ждет это, прежде чем Он тебя мог возвеличить. Господь, мы благодарим Тебя за это слово. Меняй нас. И дай нам такое сердце, которое может всем сердцем, всей душою и всей крепостью, все, что мы будем делать. Ты говоришь, все, что находится в руках Твоя, делай со всей силой Твоей. Господь, мы знаем, таким образом мы будем иметь с Тобой личную встречу. Таким образом мы можем найти Тебя. Потому что мы будем искать Твое Слово тщательно. Мы будем глубоко проникаться в Слове. Глубоко проникаться в учебе. Глубоко проникаться в учении. Глубоко проникаться в молитве. Посте в искании Тебя. И мы найдем Тебя таким образом. Спасибо Тебе, Господь.